Всем привет! Продолжаем серию тестов зоны ВРМ на материнских платах. В этом видео я решил добавить тестов и посыпать их щепоткой информации, дабы стало интереснее, полезнее, а результаты стали более наглядными. Что ж, приступим. Характеристики тестового стенда. Процессор Ryzen 5 2600X. Главный герой – материнская плата MSI B450M Pro VDH Max. Процессор охлаждает СВО Corsair H100X. Температура воздуха в районе тестового стенда поддерживается на уровне 24 градусов. Прямого обдува зоны ВРМ нет, есть только косвенный. Давайте поближе рассмотрим важные для нас характеристики материнской платы. BIOS, установленный с магазина, датируется ноябрем 2020 года. Данная прошивка тянет первое, второе, третье поколение процессоров AMD, но не поддерживает пятое поколение. Для работы процессоров пятого поколения придется прошиваться как минимум на прошивку от 8 февраля 2021 года. На плате установлены 4 датчика температуры. На изображении я указываю название из BIOS. Установлены на чипсете, под слотом видеокарты, в районе слота процессора и на мосфетах питания процессора. Теперь поближе рассмотрим охлаждение зоны ВРМ. Алюминиевый радиатор, покрашенный в черный цвет, крепится винтами. Его вес составляет 53 грамма. Радиатор, который мы будем устанавливать с тыла, весит 32 грамма. Они будут охлаждать 4 фазы, где в верхнем плече установлены 4 мосфета Sinopower 4337 с пределом 55 А, а в нижнем 8 мосфетов 4503 с пределом 80 А. Управляются они двухканальным шин-контроллером Richtec RT8894A. Из даташита видно, что 4337 и 5003 рекомендовано прогревать не выше 100 градусов. При этом максимальная производительность достигается при температуре 25 градусов. Теперь посмотрим на график и видим, что мосфеты верхнего плеча 4337 при температуре 25 градусов выдают 55 А, при температуре 60 градусов 47 А, 80 градусов это 41 А, а при 100 градусах только 35 А. На мосфетах нижнего плеча другая картина. До 60 градусов выдает 80 А, дальше производительность падает. 80 градусов это 70 А, а 100 градусов уже 60 А. А теперь посмотрим, как будет работать дуэт цепей питания процессора с охлаждением. Для этого будем прогревать ВРМ процессора. В первых тестах будет установлен только штатный радиатор на мосфетах. Потом мы добавим тыльный радиатор на зону ВРМ и будем смотреть, сравнивать результаты температур. При этом будем использовать 3 режима частоты процессора и его напряжения. Стоковый без разгона, оптимальный, максимальная частота, минимальное напряжение и максимальный, где частота процессора и его напряжение выкручены на разумный максимум. Как мы получим результаты? Прочитав кучу отзывов про материнки, я понял, что многие проводят краш-тесты с помощью AIDA 64. Поэтому я решил включить в тесты не только OCCT и AIDA, но и 3D Mark. Все тесты будут проводиться 10 минут. В 3D Mark будет использоваться тест процессора в зацикленном режиме. Ну что же, посмотрим, что получилось.
Всем спасибо за просмотр. Если вам понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, следите за новостями в Инстаграме и Телеграм-канале. И не забывайте писать комментарии.